День и ночь, за окном облачные дожди. Все промокло насквозь, и леса, и птицы. В эту пору, конечно, ни почты не жди, да и вряд ли какой-нибудь гость постучится. Реки хмуро бурлят, пузырятся пруды, все дождем заштриховано, скрыто и смыто. На кого и за что так природа сердита? И откуда берет она столько воды? Небо, замысла скверного не тая, все залить вознамерилось пух и прах. Даже странно представить, что есть края, где почти и не ведают о дождях, где сгорают в горячих песках следы, и ни пятнышка туч в небесах седых, где родник или просто стакан воды часто ценят превыше всех благ земных. Дождь тоской заливает луга и выси, лужи, холод, да злющие комары. Но душа моя с юности не зависит ни от хмурых дождей, ни от злой жары. И какой ни придумает финт природа, не навеет ни холод она, ни сплин. Ведь зависит внутри у меня погода от иных, совершенно иных причин. Вот он, мудрый и очень простой секрет. Если что-то хорошее вдруг свершилось, как погода бы яростно не бесилась, в моем сердце хохочет весенний свет. Но хоть трижды будь ласковою, природа, только если тоска тебя вдруг грызет, то дыши совершенно не та погода. В ней тогда и бураны, и снег, и лед. Дождь гвоздит по земле, и промозглый ветер плющит капли о стекла и рвет кусты. Он не знает, чудак, о прекрасном лете, о моем, о веселом и добром лете, где живет красота и любовь, и ты.